Компрессионный кровоостанавливающий бандаж израильского производства, размер 6 дюймов, стандартное армейское э, оснащение. Есть размеры 4 дюйма, они несколько меньше, и 12 дюймов, они предназначены для м, по, закрытия больших поражений. Это внешняя оболочка, здесь с одной стороны вот такой вот большой хвост, с обеих сторон две, два белых треугольника и здесь выемочки, и в этом месте производится вскрытие верхней упаковки. Сам бинт упакован в целлофановую внутреннюю оболочку. Она герметизирована и вакуумизирована, то есть на ощупь бинт такой же, как каменной консистенции. И точно так же здесь посерединке имеется надрез. Мы открываем упаковку, достаем сам бандаж. Что он собой представляет? Точно так же, как и большинство зарубежных перевязочных средств. Он построен на основе эластичного бинта. Здесь мы имеем в начале так называемый хвост бинта. Здесь мы имеем петлю. Эта петля предназначена для каких целей? Если человеку необходимо самому себе надеть бандаж, намотать, в эту петлю вставляется сам бинт. Получается вот такая петля и производится его наложение при необходимости. Если одной рукой, там, вторая не совсем хорошо работает. Также мы имеем салфетку, гигроскопическую салфетку, достаточно большой впитываемости. И э, на противоположной стороне у нас есть сам компрессионный элемент. Это вот такая вот дуга. Посередине у нас здесь есть прорезь. И каким образом, и если вы обратите внимание, она немножко смещена от центра данной салфетки. Это обусловлено техническими моментами использования данного бандажа. Каким образом мы его используем? Накладываем салфеткой на рану, фиксируем бинт. Я обычно, каким образом демонстрирую, я всегда следующие два оборота бинта, я закрываю края этой салфетки. Всегда нужно закрывать края этой салфетки. Закрываем края. И вот у нас остается этот торчащий фиксатор. Здесь у нас находится сама рана. Мы сюда в нее вставляем сам бинт и выпрямляется он. И мы делаем обратное движение. То есть мы сдавливаем, мы давим на рану. Мы останавливаем то кровотечение, которое у нас там имеет место быть. Продолжаем бинтование. Степень натягивания да, эластичного бинта я могу регулировать в зависимости от ситуации, насколько у меня выраженное кровотечение. Я накладываю, просто уже закрываю саму рану, как бы, да, вот это все место. И фиксация здесь производится защелочкой с двумя зацепами, палочка с двумя зацепами. Здесь зубчики внутри. Я фиксирую за любой край бинта, который находится рядышком да ближайшие и вуаля наша красивая повязочка у нас имеет место быть если у меня в области раны дополнительно достаточно серьезное кровотечение я могу усилить компрессию и превратить данный бандаж в кровоостанавливающий турникет каким образом вот крайний оборот бинта я вставляю сюда пальцы и вот эту палочку которая с зацепами фиксаторами подвожу под крайний оборот и дальше работаю точно так же системы воротком, которые мы все прекрасно знаем. Вот у нас опять же зацепы. Цепляем за любой край бинта предыдущего оборота. Зафиксировали этот вороток. То есть мы здесь создали достаточно существенную компрессию, давление для остановки кровотечения.